Я только на коне, только на коне. Патриаршие пруды – интеллигентный и легендарный район в самом центре Москвы. Был когда-то. Местные жители вспоминают, как здесь творили шедевры Суриков, Цветаева и Маяковский, а теперь творят другие дела. Ночное цоканье лошадей, рев двигателей и пронизывающий скрип колес. Эти звуки стали новым голосом патриарших и криком души их жителей. Вот они как-то сюда въезжают, поворачивают, они почему-то здесь начинают газовать. Не представляете себе, что происходит, когда открываешь утром чат. Обязательно кто-нибудь пишет: не спал, не могу спать. Можно открыть чат в 3 часа ночи, в 4 часа, будет то же самое. Или лошадь какая-нибудь здесь скачет, или кто-нибудь на мотоцикле обязательно газует. Буквально 100 лет назад на Патриарших прудах поэт Иван Бездомный рассуждал о боге с сатаной. Сегодня здесь людей интересуют другие темы. Местные борются с новой интеллигенцией уже больше 10 лет. Этот район стал местом притяжения любителей помериться лошадиными силами. Принцев на белом коне здесь не встретишь, а вот наездниц вполне. Как правило, наездницы молодые, несовершеннолетние, порой бывают в состоянии видимого алкогольного опьянения. Ходят они по узким улочкам, сокают копытами под окнами жилых домов. Ты можешь прямо смело попасть под копыта. Полиция пробовала забирать у этих амазонок седла, однако это не помогло. Девушки справлялись и без них. Конные прогулки еще и травмоопасны, отмечают жители. Из-за шума машин лошадь пугается, сбрасывает наездниц и кидается на прохожих. Однако любительницы подсокать нашли, что ответить своим критикам. Может быть, это просто девушки, которые каблуками цокают, а не лошади? Ну, судя по звуку. То есть, так это ко мне претензии? Ой, извините, пожалуйста. Сори, я буду потише ходить. Но проблема не только в стуке копыт. Там, где когда-то Аннушка пролила масло, теперь следы жизнедеятельности современных карет. А вот шумные балы на Патриках стали уже кошмарным сном живущих здесь людей. Точнее сказать, бессонницей. Вечером уложить ребенка – это большая проблема. Тут и двойные, тройные стеклопакеты не помогают. Пожилые люди тоже, они и так весьма чутко спят. Пытаемся как-то даже переорганизовывать там жилые пространства, чтобы спальные комнаты выходили там исключительно как-то во двор. Жители Патриков пробовали по-разному бороться с тусовщиками. Они разговаривали с ними, и забрасывали яйцами, и помидорами, и даже стреляли шума, который, между прочим, превышает 130 децибел. Но, как видим, любителей дрифта ничто не остановит. Ведь они хотят выяснить, кто же тут самый крутой парень на деревне. Простите, на Патриках. Допустимый уровень шума в ночное время 45 децибел. На Патриках эта норма превышается в 3 раза. Местные не раз обращались и в полицию, и к чиновникам. Последние пообещали установить в районе шумомеры, которые с помощью камеры будут фиксировать допустимый уровень громкости. Нарушители получат письма счастья. После 11 шум на улицах он запрещен. Даже сигналить в машины в городе можно только для того, чтобы избежать ДТП. По сути дела, вот такие шумные глушители, машины с такими глушителями, это машины, у которых нужно снимать номерные знаки, потому что они не соответствуют требованиям санитарно-эпидемиологическим. Их просто нельзя использовать. За нарушение закона о тишине взимается штраф до 2000 рублей. Местные жители считают, что Патрики могут неплохо обогатить казну государства. Они с ностальгией вспоминают времена, когда проезд на Малую Бронную был доступен только для водителей, которые здесь прописаны. Патриаршие пруды – это не модно. Ничего модного здесь не осталось. Не надо сюда приезжать. Здесь ничего модного больше нету. Надо искать какие-то другие места. Не приезжайте больше сюда, пожалуйста. Татьяна считает, что из-за таких тусовок не высыпаются люди, которые двигают Россию. Ведь на Патриарших прудах живут многие умы страны.